Эй, народ! Мы сегодня катаемся на лыжах. Минус 16. После вот этих всех снегопадов. Лес весь завален снегом. Красота. Супер! Самое оно покататься. Вот. Тут проехал снегоход. И мы по вот этому месту попрем потихонечку. Вот такая сегодня солнышко светит, шикарная погода. Вот. Как я сказал, минус 16, но чувствуется где-то минус 19. Может быть, чуть побольше. Ну, нормально. Кататься можно. Супер. Просто супер. В общем, едем. Шел я как-то на лыжах. День, вот они. На лыжах что-то я как-то шел. Такая вот красота. Снега по пояс. Короче, снега по пояс. Верьте, не верьте. Ну, местами по пояс. В основном по колено и выше колена. Ну, как-то вот шел, думаю, да что бы мне не зайти вот прямо вот в лес. Прямо вот в лес. Я увидел такое, вот тут деревья сваленные. Вот сваленные деревья тут. У меня тут есть вот такая вот лопатка. И я тут, короче говоря, окопался. Да, я думаю, разожгу тут себе костерочек. Попью чайку. Погреюсь. Я, правда, не замерз, но я погреюсь. Ну и посижу у костерка в зимнем лесу. Это же так замечательно. Вот. Ну а как нам разжечь костерочек в зимнем-то лесу? Вот как нам разжечь костерочек в зимнем лесу? Ну, все просто. Нужно было взять с собой 40 куриных пупочков, сварить земли. Вот. Потом, значит, обязательно взять с собой лопатку. Откопать снежок. Вот. Откопать снежок до земли. Ну вот, собственно, здесь уже земля. Найти мох. Да. Мокрый мох. Ну, насобирать там бересты, фигасты и так далее, да? Вот. Ну и разжечь костер. Все же просто, да? Все просто. Ну, и, конечно же, все, конечно же, подумают. А что подумают? Что у нас все подумают? Вот. Ну вы что, реально думали, что я буду разжигать костер мхом? Ребята, все есть. Вот такая штучка, и ничего не надо. Вот так вот. Очень просто. И держим. Сейчас там все растопится. И все будет замечательно. И не надо лохматить бабушку. Баллон ничего не весит. Газулька ничего не весит. Топливо в лесу есть. Не мучайтесь. Но если ничего нету, тогда мучайтесь. В следующий раз будет, значит. Вас же это научит. Правильно? Ну, в общем, так. Ну вот, костер горит. Все хорошо, можно будет подкидывать еще дровишек. Но мне сильный костер не нужен. Сейчас чайку попью горяченького из термоса. И пойду дальше. А может быть назад. Все будет зависеть от того, насколько долго я все это буду делать, потому что солнышко уже садится. Я сегодня поздновато вышел. Ну, так получилось. В общем. Получилось то, что получилось. Вот. Все с собой. Тут есть еще дрова.
Солнышко светит. Хорошо. Замечательно. Да не так уж и холодно. Нормально. Мне вот, например, жарко. Так что вот. Ля-ля. Ля-ля. Всем удачи. Всем пока.